Сейчас смотрю в окно, а у меня деревья пилят. А кто виноват-то? Жилище. Это сам виноват. Жилищик виноват. А, да, все. Не надо землю, траву убирать, как это самое. И все остальное. Вижу. Дерево упало. Смотрите, вместе с корнями. Вот что делается, когда убирают землю, она вообще лысая, и в итоге рухнуло дерево. И второе тоже. Второе тоже. Рухнуло. Вот так у нас теперь падают деревья. Второе тоже. Здесь ничего серьезного, здесь на самом деле упало дерево.